Почему? Че, как тебе, Кирилл, поход? Вот смотри, мы его сейчас подготовим как раз. Что, мне так же ходить? Вот именно, вот так же вы по воде будете Нормально, ходить. как бы не особо так. Нормально, ну, даже интересно. Да, прикольно вода. Что, он потом не вышел, да? Ну, она такая, Наступай, наступай! У меня уже одна нога. Я не знаю, куда. Да прям в воду шагай! А ты где шел? По той? Она по воде? Нет, а? Она вот. Ты прям по ней шел? Я уже воды набрал. А я перешел в сухой. Я здесь. Не прыгай, прыгай. Она не скользят. Скользят.
Ну, нависни. Да ничего не будет, повисни. Давай. Ага. Так, так, так.